لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خيري الدين الثلاثسل حجي قلت لقري وخيري الدين الثلاثسل الحمد لله لك تسويقي فارتيا إني بغن اتلير روسو تلا انجي حجها بيزي حقيقة تل دا ازداسن تاليح حال شعي جاق والدنيا لطر قروقش أبوناني هيج إلن أبيز بيل شاين أبوناني تسو قوق و تسو حديث بيسين ان تليقو بركات هل تلاس اتلال أبولي بغلو أبو هريرة تدسم بيتسر حديث صلى الله عليه وسلم أورغس أبو لبوغ عليه الصلاة والسلام أصحاب زوازيخون خيط أبهبون نجود سبيكرو هبي أتليك حالة حوراء عبازو دين الثلاثسل ويتسل شاسل أورغس أبو لبوغ أيها الناس لها العدم لله قد فرض عليك فرض الله عليكم الحج فحجو هاو بيت إرهن الله هس نجود أد حج فرز هبون الله فرز نتلت حالك حق وعدين إسلام أطلو ركنو حق أرو چيستي حج هبيزت أدب استأدب إسلام أطلو ركنو بغو إبخا نجود سهيب ركنت أبايل أبو لبوغو بيشاسل أورغس عليه الصلاة والسلام خدوبك أبو لبوغو من حج لله شو چو بغو نيجي جنسة الله سعولو بات صدب نية تلد بات إيب نية تهج أغو خعيدسكو الله رزيت لت الله بهابون فلم يرفث ولم يفسق هل هابك إيغو ممن تلد أبرشات هبه ونماني خاصكو نتلر حجيزة بيخا إن شاء الله جودو سا تنجي حاجات هيج بكلام هريس باتنا نيجي غيبات باتنا نيجي عدم سرعة خلي بكلام باتنا نيجي شروك ورعي باتنا نيجي أبيج إل ولم يفسق جدوتسا فسق نفاق مناه خط أجي هبيج إل خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه إلى أولي بقو بچاسل أورغس إبالة حرورة بقويل كينان اللي غول مناه هزا سن رات صدح لنوك هبول بخمير خمير دونال سرقو باج إرميخال هغادين مناه هزا سن رات صدح لله الحجيزة بي فكره به دین اصلات صلیه دین اب قدیم نعمت شو زبگل شعر رو قل ام خال اولادتون آبی زبوت لرزش شی بگه اولادتون حالی نتلاد صلیه ها عبدالله حجی سو بیشون گو برکت ها گروه ها بگل آبی زبیه لجاق قویل نتلاد سه هزده امانت هبی زبگو هز عادی بوس هزه دوره شوره می خال حج دعاء قبول شین بگ اول دا نتلاد روسته یگی نتلاد داغستان اتلاگی اولگو بسر بابا زگی خاص کو نتلاد مشایخ زبا زگی هزول رك الله عارف مرادلت ورزره بيتهن الله سألت أريد أجي الأبون إزاي دعاها بزي هب أمانة فوق نجود الدين الواتصل خدوب جيب تشصل أورجس أول يبغو غب حديثة الأخيرة ده تنجي والحج المبرور جيب قبوله بحج لخ نتلاس أبنه قبول تيس كان الشبه بز كله الله سعول بات صدم نيتك غب إيجو جلدسن تنجي جو قد سونن شيء خا ليس له جزاء إلا الجنة إلا أول يبغو تشصل أورجس إثي دان بيت أن جزاء الله هز الجنة قريبة إيرجت الله للأبون الله سيدينا بحج عمره كنت أدرسني أزيجي خمبة تيجي هذا هبورة شنا دعاء قبولهم نتلر إيش تكل تيجي خا الله س أو أزيج نخرت أجي الله س أمانة أنجى إنس كل كروس ذات اللي كناز قوري لبيك اللهم لبيك.
Уважаемые братья и сестры, отправляющиеся в святые места, святые земли, а также провожающие на их благословенный путь. Пусть Аллах Тала примет все наши благие деяния, и пусть каждый шаг, который мы шагнули, вот этот путь, приближает нас к довольству Всевышнего Аллаху Тала и отдаляет от его гнева. На самом деле, дорогие братья, «Лаббайк Аллахума лаббайк», «Лаббайк ла шарика лака лаббайк» — это такие слова, посредством которого паломники высказывают свою покорность Создателю Субханаху ва Тааля. «Лаббайк» — это такие слова, которые, если искренне очистое сердце человек выскажет, это будет означать его иман, насколько глубоко он верит в Аллаху Субханаху ва Тааля. Поэтому мы счастливые люди. Аллаху Тааля дал нам такой ни'мат, который он не давал нашим предкам. Мы знаем, что наши отцы, наши деды, они вот отцы души хотели поехать в хадж, но у них это не получилось. Аллаху Тааля не дал им такой ни'мат. Вот мы, хотя этого не заслужили, мы не такие хорошие, не такие боговерные, как наши предки, но тем не менее, Аллаху Тааля нам такой ни'мат дал. Поэтому, дорогие братья и сестры, давайте благодарим Аллаху Тааля за этот ни'мат. Альхамдулиллахи Раббил Аламин. Хамдан юафи ни'маху ва кафи мазида. Уважаемые братья и сестры, отправляющиеся в хадж, мы должны понимать, что благодарность Аллаху Тааля за этот ни'мат — это не только слово «Альхамдулиллах». Нам еще предстоит благодарить Аллаху Тааля. Нам еще предстоит проявлять свою покорность Аллаху Тааля в течение этого пути. Дорогие братья и сестры, на самом деле мы вступаем в такой путь, который является экзаменом, является имтиханом нашего имана. В этой пути нам будут мешать очень много шайтанов, которые хотят нас вести как бы противоречие тому, что от нас ожидает шариат, заставляя нас ругаться, заставляя нас проявлять нетерпение, заставляя нас упрекать друг друга и обижать своих братьев и сестер. Поэтому вот благодарны за этот ни'мат, который Аллаху Тааля нам дал, мы, иншаллах ар-Рахман, назло шайтану покажем в этой пути. Аллах Акбар! Мы назло этому шайтану, чтобы сломать ему хребет, будем спокойными, будем терпеливыми, будем богобоязненными, будем стараться, чтобы нами был доволен Аллаху Тааля. Иншаллах ар-Рахман, мы поедем в Медину. Медина — это город пророка, алейхиссалату вассалям, это откуда распространился свет ислама по всему свету. Вот этот свет, который освещает наш Дагестан, и мы туда приедем. Посмотрите, какой ни'мат, какой милость. Мы приходим в Медину, на землю, по которой ходил пророк, алейхиссалату вассалям, где он похоронен, где похоронены его сподвижники, его семья и родственники. И насколько нам подходит, насколько нам необходимо в этом городе проявлять адаб, уважение к пророку, алейхиссалату вассалям. Пророк говорил, посмотрите, дорогие братья и сестры, тот, кто посетит меня в Медине после моей смерти, он как будто бы посетил меня при жизни. То есть мы в этой пути, в этой поездке, как будто бы посещаем его пророка, алейхиссалату вассалям. Также, иншаллах ар-Рахман, вот эта поездка станет причиной, чтобы мы получили шафаат пророка, алейхиссалату вассалям. Что говорит? Он говорит, «Мазара кабри ваджабат ляху шафаати». Тот, кто посещает мой зиярат, тот получит шафаат пророка, алейхиссалату вассалям. Поэтому, дорогие братья, давайте вот сейчас мы будем для себя такое сделать, намерение крепкое, чтобы мы будем вот именно такими, какими нас хотел бы видеть пророк, алейхиссалату вассалям. Ибо если мы будем во время хаджа спорить, будем говорить непристойные вещи, непристойные поведения, то мы столько тратя денег, времени, сил, сделаем хадж, но вернемся без награждения за этот хадж. Аллах не примет этот хадж, если мы будем спорить.
если мы будем друг друга обижать, если мы будем за какие-то неудобства, которые мы вдруг там встретим, эти неудобства будем из-за этого себе и другим портить настроение. Давайте будем готовиться, что мы идем не на курорт. Хадж – это не курорт. Наши предки месяцами пешком ходили туда, и многие из них даже не возвращались, погибали в пути. И мы просто садимся в автобус, садимся в самолет, прилетаем через несколько часов в эти священные земли. Поэтому мы должны понимать, что это очень трудный для наших предков путь, Аллаху Тааля обозначил. Но какие-то там трудности будут, какие-то неудобства мы там встретим, но мы его встретим смиренно, с сабром, параллелем, терпением ради Аллаху Тааля. Дорогие братья, это дом Аллаха, это Кааба. Мы туда идем после Медины, иншаллах рахман, уже одев одежду ихрама. Мужчины одевают белую одежду, подобно савану. Это мы как будто предстоим перед Аллаху Тааля в судный день. Поэтому, дорогие братья, когда мы одеваем одежду ихрам, вспоминаем, что недалек тот день, когда нас будут одевать уже без нашей воли. Это такой же одежду, как ихрама. Без нашей воли. Сейчас мы по своей воле одеваем, но через определенное время, вот сегодня, завтра, мы знаем, нас оденут такое же белое одеяние, и мы предстанем перед Создателем Субхана ва Тааля уже в судный день. Поэтому давайте подготовимся. Давайте мы не будем забивать, что каждый человек уходит из этого мира именно с теми деяниями, которые он здесь сотворил. Если благое, то благое, если плохое, то плохое. Поэтому давайте постараемся и во время хаджа, и после возвращения не будем портить тот имат, который Аллах Тааля нам дал. Будем Аллаху поминать, будем Аллаху ибада делать, будем Аллаху шукру делать. И, конечно же, вот этот полученный благодат постараемся дольше при себе держать. Сделаем там дуа нашим братьям, нашему Дагестану, нашей всей мусульманской умме, чтобы Аллах Тааля защищал от нас от бед, несчастий, разных природных катаклизмов, от войн, от бед, и чтобы мы вернулись здоровыми, счастливыми, радостными, с принятым Аллаху хаджем. Пусть Аллаху Тааля облегчит нам этот путь. Пусть Аллаху Тааля даст нам сабру, терпение. Пусть Аллаху Тааля даст нам богобоязненность. И, конечно же, шафаат пророка Аллаха Салату Ассаламу судный день. Уважаемые дагестанцы, сегодня мы провожаем наших паломников на святые места в лице руководителя Абдул-Хаджи Ацаева. Желаю, чтобы они вернулись обратно с принятым хаджем, баракатом святых мест. Дай вам, чтобы мы тоже имели возможность в последующем посетить эти святые места. Вассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату. لبيك الله.